Что значит вторая смерть? Вторая смерть — это когда человек умирает физически на земле, и когда он предстоит пред Богом для того, чтобы или получать награды за свою жизнь на земле, или для того, чтобы получить наказание, и чтобы Бог отправил такую душу в ад, для того, чтобы эта душа страдала, потому что нам дана жизнь, и каждый человек должен принять Иисуса как Спасителя и трудиться для Царства Божия, как это делал Иисус и пророки. Но если христианин духовно мертвый, он не спасает погибающих, не работает над своим сердцем, не меняется, то он духовно мертвый. И это очень опасно, потому что когда-то мы все равно все умрем, мы физически умираем, но духовно мы переходим в жизнь вечную, и там ожидает нас или награда, или суд вечный.